Ребят, снимаем, можно так сказать, в полевых условиях. Это наш самый последний объект, который мы брали до войны и закончили уже в самый разгар данного происшествия. В Киеве нет уже как сутки света. Мы только что делали фотосессию с фонарями и даже делаем сейчас видеозапись с фонарями, потому что зима, на улице туман, уже позже, чем 2 часа дня. Ну, что маему, то маему, поэтому извините, что получится, то смотрите, сори. И сегодня я вам покажу видеообзор нашей а, одной квартиры, 35 квадратных метров. Я делала ее для своих подписчиков. И что самое интересное, на данный момент здесь проживают тоже мои подписчики, не те, которые собственники этой квартиры, а те, которым мы сейчас делаем ремонт. И они проходят тест-драйв этой квартиры. И есть некоторые нюансы, которые они мне уже сказали, что им нравится, а что чуть-чуть не очень. А, мне всегда нравится такие беседы и такой экспириенс от людей, потому что именно тогда я могу понять, что нам делать в квартирах, а что нам уже стоит не делать, отказаться. Окей? Okay? Все, поехали, погнали. Показываю я вам 35 квадратных метров, город Киев, Файна Таун. Как я уже сказала, что мы снимаем в потемках. наш видеообзор начинается с мест там, где еще добивает дневной свет. А уже с фонарями мы с вами пойдем по туалетам и коридорам. Итак, мы находимся э, на кухне, логично, да, вы это все прекрасно видите. Кухня для этой квартиры получилась довольно-таки большая. Вообще, планировка от застройщика ранее предусматривала здесь кухню только на вот этой стене. То есть без каких-либо сюда заворотов мы должны были тут разместить и холодильник и и все вот эти приколы и посудомойка Сюда абсолютно вообще не влазила то есть тут можно было поставить маленькую варочную маленькую мойку еще куда-то духовку то есть вот этой стенки было достаточно мало для этой квартиры поэтому э, я приняла решение что естественно мы заберем балкон который у нас э, был с той стороны сейчас пойду покажу и э, как раз на ширину балкона мы сделали примерно вот на вот этот размер заворот кухни. Диван сдвинули, естественно, в зону балкона. Ну и чуть-чуть забрали с обеденной группы. Кухня у нас вышла, еще раз повторюсь, большая. Фасады у нас все пленочные. Корпус ДСП и вот этот фасад тоже сделан из ДСП. Везде у нас, конечно, есть офигенно красивая подсветка. Если вы перейдете к нашим э, другим видео, вы естественно поймете, как мы это делаем. Но сейчас я вам тут ничего не могу поклацать, не показать. У нас, я повторюсь, сутки нету света. Э -э, верхняя LED-подсветка, нижняя LED-подсветка. Здесь у нас антресоли для вещей, которые вы очень редко-редко-редко используете. Духовка-микроволновка встроенная. Э -э, снизу тоже ящички с этой стороны. Все это выдвижное, распашной ящик. Я не буду сильно вдаваться в детали, просто так базово вам покажу. Посуда-мойка на 450, мойка на 600 и холодильник у нас тоже здесь встроенный. Ой, он уже с едой. Я же говорю, тут уже люди живут в ссоре. А что вам могу сказать? Сразу в середине видео забегу наперед, наперед конца и скажу, что... Вся стоимость ремонта, я сейчас точную сумму добавлю, после того, как я посмотрю, какая конкретно сумма сюда вышла, но приблизительно в районе 30-32 тысячи долларов на 35 квадратных метров полностью под ключ, с мебелью, с техникой, совсем-совсем, вышла эта квартира. Итак, идемте дальше. Получается у нас с этой стороны остров, хотя здесь, в принципе, можно было бы сделать и просто обеденный стол, но так как квартира под аренду, решили сделать уже не знаю почему, по дизайну, я так решила, поставить здесь полубарный стол. Полубарный стол, это означает, что его высота 90 сантиметров, и если вы вот эти стулья с Икеа, они могут быть как под полубарный стол, видите, у меня ноги заезжают под низ. А если он выкручивается выше, то это для барной столешницы, которая ну это будет упираться мне по живот то есть э, полубарные столы лично для меня это комфортная история но хочу сказать что ребята которые сюда заехали они мне сделали замечание по поводу этих стульев и сказали что эти стулья неудобны эти стулья мы покупали в икеа они стоят 30 евро плюс минус 30-40 евро но Короче, они некомфортные им были, поэтому здесь, может быть, они купят себе стулья, которые мы им поставим в следующий их интерьер, который мы сейчас делаем. Ну, а под аренду эти так и оставим. Вот этот шкафчик, он тоже у нас должен был и будет красиво светиться, но на данный момент, извините, везде есть LED-подсветка. Ну, как есть, так есть. Показываю, показываю всю эту Хотя я вам хочу сказать, посмотрите на минуточку, Файна Таун, да, город Киев. Все думают, что у нас тут просто апокалипсис и конец света. Да нифига я вам скажу. Все работают. У нас э, этот застройщик, я не ни рекламу ничего, ну то есть мне никто ничего не платит. Но судя по всему, вы сами видите, сколько людей на стройке, они заканчивают. Они заканчивают этот объект, они его достраивают. И пофиг то, что нет уже реально очень долго света. С водой проблемы, связь лягла уже как сутки, ну капец, но мы стараемся, держимся, я думаю все будет хорошо. Показываю диванчик, диванчики которые мы заказываем у наших поставщиков, они были свежи 16, свежие 22, -й. на Нивках я такие диваны ставила, поэтому если хотите делюсь контактами поставщиков. Они сейчас, конечно, уже намного дороже, чем когда-то я рассказывала на Вэйже, что они были по 20 с копейками. Сейчас цена их уже практически под 40 тысяч. Дам 30, 30 с чем-то. Если интересно, вы можете ткань любую заказать. Она очень красивая и в велюре смотрится в темном. И вот в светлой рогошке в любой ткани вы можете заказать этот диван раскладной. А, обратите внимание, сзади видите цвет стенки. Я сейчас вам сюда добавлю а, НЦС колор, ну, то есть вы сами можете потом себе подобрать, выкрасить, если вам зашла эта краска, вот э, в этот цвет. И на полу я еще не сказала, у нас здесь кварц-винил, э, в описании я добавлю, как он называется. Э, на данный момент реально это лучшее решение стыка э, на кухне, вместо того, чтобы добавлять и обрезать какой-то кусок плитки, то лучше положить все в один уровень, и это смотрится интереснее, нету швов. И при этом кварц винил, естественно, он полностью износостойкий. Единственное, что он отчасти хорошо царапается, но вода ему не страшна. Какие-то другие, там, я не знаю, заливания, подливания, возбухания, ничего с ним не будет только вы его можете отбить, если что-то крепкое сильно кинуть, но ну, так же, как и на плитке. И единственное, что теплый пол под кварц-винил надо закатывать в стяжку, либо в нивелирмассу, иначе он будет чуть-чуть себя плохо чувствовать, я бы так это сказала. Сейчас идем в спальню, у нас получается в, этот, в этой квартире мы тоже, так же, как и в предыдущей, как я показывала, на девятом доме, с этой стороны у нас ну, в спальне шкаф. То есть ранее с коридора был вход в спальню то есть прямой. мы его заложили там сейчас мы добавили вот настолько кусок для хранения обуви я вам позже покажу а с этой стороны у нас появился шкаф на 60 сантиметров и он очень длинный глубокий. Пойдемте я вам сейчас все покажу. проходим. Спальня у нас порядка 12 квадратных метров. Слева это все шкафы. Все это для, у нас для хранения. Так как тут уже много личных вещей, я вам покажу только один шкафчик с этой стороны. Я не знаю, будет вам видно, Вадик, давай туда ныряй. Шкаф у нас полностью э, от стенки до стенки. Примерно это 3 метра. Каждое отделение у нас примерно по 500 миллиметров, 50 сантиметров. Показываю вам самый пустой шкаф. Повторюсь, тут уже заехали люди, поэтому остальное вам показывать не смогу. Это выдвижные ящики для нижнего белья, либо придумайте сами, для чего это может быть. И из таких интересных вещей мы добавили сюда брючницу. Лично для того, что мне в моей жизни не хватает, моей гардеробной, это брючница. Полностью сделана контурная подсветка в этом шкафу. Был бы свет, я бы вам показала. Все оно светится, все красиво, но, увы, не сейчас. Фасады, опять же, корпус ДСП. В описании найдете, либо сейчас добавлю название. Это пленка. Всегда я выбираю категории пленки выше четвертой. Она самая лучшая по цвету. Без всяких вкраплений, без желтизны, идеально белый цвет и даже синевый нет, вот идеальный белый цвет. Ну и базово нашей кровати, которую мы делаем изголовье, опять же пишите мне в директ в инстаграм, даю контакты. Я подбирала вот эту ткань, подбирала под ту стенку, которую я показывала в гостевой. Ну, практически угадала, это чуть-чуть более серее, но прикольно тоже смотрится. Синий, но он не навязчивый. То есть, ну даже это не синий, это голубо-серый. Вот. А, тут у нас выведены тоже такие очень минималистичные брашечки. Дешевые, реально дешевые, где-то до 700 гривен точно они стоят. И еще у меня очень часто спрашивают насчет наших потолков. Насчет наших стен, давайте я вам быстренько скажу, у нас потолки натяжные всегда. Я никогда не использую гипсокартонный потолок, потому что с ним очень большая головная боль. Он может всегда треснуть в неожиданный момент, когда уже ремонт окончен. У нас упало. И еще у нас нововведение, у нас село. сел стабилизатор, зарядить его негде, поэтому с этого момента начинается тряска в кадре, не пугайтесь. А, что я хотела сказать по гипсокартону? Mm, Еще раз, не люблю гипсокартонный потолок, потому что очень часто в неожиданный момент всегда появляются какие-то дурацкие трещины. Его могут неправильно зафиксировать, неправильно закрепить, неправильно покрасить. Вообще там столько нюансов с этим потолком, что проще всего сделать натяжной потолок. Он делается в самый последний момент. Вот это может быть, то есть мы профиль всегда набиваем перед покраской. Потому что мастера всегда любят прийти с очень красивыми, черными, грязными, жирными руками. И если это белые стены, они любят вот так все обмасать И потом это не отмывается. Поэтому, что мы делаем? Сори, <coughs> что мы делаем? Мы сначала набиваем контурный профиль а, на потолок. Потом делаем покраску стен. И потом делаем затяжку. Вот таким методом мы работаем с натяжными потолками. Они смотрятся супер. Мне больше всего нравится вот так. Итак, самая наша нарния, самая темная комната. Я надеюсь, меня хоть как-то в кадре будет видно, но мы сейчас сделали тут фотосессию. Я вам буду добавлять, я тоже надеюсь, что фотосессия будет более или менее, чтобы вы понимали, какой цвет а, у нас получился в коридоре. Коридор у нас тоже нежно-голубой, такой как бы грязновато-голубой. Мы подбирали специально фасады в цвет стен, чтобы это вообще смотрелось в комплексе красиво. В итоге я вам толком ничего не могу показать. Вот такие у нас есть теперь здесь везде строительные фонарики. Он уже, кстати, у меня тоже сдыхает, еле светит, да? Или это яркость плохая тут стоит? А, это все, он уже чуть-чуть скоро. А, ну вот так вот, ребята, живем. Вот такой у нас санузел. А, тумба, тоже мы все сами изготавливаем. Это столешница, которая и на кухне. Это фасады у нас пленка, бытовой шкаф с бойлером. Сейчас секундочку, вот так, ладно, не буду мешать кадру. Снизу стиралку, стиралку мы поставили с функцией сушки. Все два в одном, так как балкон убрали. Зеркало с подсветкой, которое могло бы быть красивое зеркало с подсветкой, но теперь тут красивое э, зеркало с подсветкой в виде вот меня и еще на заднем плане Серега, да? Вот все в кадр попадаем вот так вот, ну, весело тут. И с этой стороны э, душевая, систему ГРОЯ мы поставили, которая э, с терморегулятором, очень удобно, чуть-чуть заляпана. Плитку тоже я вам добавлю в описании, это 60 на метр 20, обычный мрамор, ну плитка под мрамор. Тут больше рассказывать нечего, но я вам хочу уделить внимание. А ну-ка, секундочку, Вадик, можешь туда-туда пройти? А, хочу уделить внимание вот этому полу. Обратите. Мы решили разбавить а, в этой квартире, сделать такую динамику, вырвя глаз. Честно, не знала конечного результата, как будет, потому что я хотела в коридоре голубые стены и. А, черные полы, черно-белые полы с какими-то ромбами. Но вот такое сделала, вроде классно получилось. Я надеюсь, на фотке вы это все увидите. И тут из моих маленьких нововведений, то, что мы забрали, помните, я вам говорила, что вот эта часть, это вход был в спальню. Мы перегородили и добавили еще две зоны мест для хранения. То есть тут у нас появилось для об обуви того, чего не хватает в маленьких всегда коридорах. И мы тут чуть-чуть поменялись конфигурации. Еще раз вам скажу, что вот эта ширина коридора у нас метр двадцать. Он реально маленький. С этой стороны у нас все электроящики. Напротив вот этот шкаф, который я только что показывала для обуви. И с этой стороны у нас шкафчик для верхней одежды с полочками, с нижними полочками. И ключница. Тоже у нас тут красивое зеркало с подсветкой, которое, которое должно светиться было. Здесь еще домофона не хватает, но увы. И маленькая такая, я бы сказала, реально ключница. Как я ее называю, полочка для ключа. Очень удобно. Ребят, все. Это... Конец нашего видеообзора в этой квартире. Я надеюсь, что следующая квартира у нас будет со светом. Сниматься на самом деле следующий объект у нас будет не ранее, чем через несколько месяцев, то бишь в следующем году. В этом году мы набрали несколько объектов и мы берем также, также дальше объекты. Если вам это интересно, вы можете мне написать в директ в Instagram обсудить со мной детали, и если вам все понравится так, как мы работаем, мы можем приступить. Опять же, пока берем, если сильно много у вас объектов, то можем взять любую локацию, если один и маленький, то берем в локациях там, где нам удобно, поэтому сразу пишите где что находится, сколько метров и когда вы уже готовы приступать к ремонту. Все это делается в моем инстаграме. Еще раз напоминаю, вы пишите мне в директ, не на Family Investment, там, где, вы, там, где мы выставляем нашу недвижимость. Нет, вы пишите мне в директ и там я только отвечаю. А, все, я надеюсь, что это видео залетит. Ребята, старались все. У меня два помощника вот так с лампами, со светом ходят за мной. А, ситуация у нас довольно-таки напряженная с электричеством Но, судя по мне, видите, мы не плачем, тут не рыдаем И у нас все, все достаточно хорошо Работа продолжается, люди работают и Я думаю, что мы выстоим и все будет кроком. Поэтому быстро ставим лайки Переходим на мой инстаграм, подписываемся И пишем обязательно комментарии, что понравилось, что нет Окей, okay, ребят, все Жду вас в следующем видео Всем спасибо за просмотр, что досмотрели до конца Всем пока-пока-пока